нет правды во время войны, так ее не может быть, потому что пропагандистская машина, она на то и направлена, чтобы вдохновлять армию, вдохновлять людей, говорить о победах, о достижениях, и ни слова не говорить о потерях, о рисках и так далее. Так работает пропагандистская машина. А какой там у них Зеленский какой-то маленький пункт все время вспоминает? У нас его даже ни разу в сводках не упоминали. Где все время Украина 156 раз... Чернобаевка. А что там произошло в этой Чернобаевке? Они каждый день... Да. 10 раз брали русские, 10 раз отбивали украинцы, нанося невероятные потери. Сейчас готовятся 11-й раз. А где это вообще Чернобаевка? Ну, это вот в этом треугольнике. Буча, Ирпень, Буча, Гастомель. Ирпень, да, это там. Это маленький. Мы про нее и не говорили.